От классической версии Шпартерм эта топка отличается тем, что она сразу поставляется с черной футировкой. У нее есть силовая рама по периметру, у нее потайная ручка, и стекло опускается чуть-чуть ниже, чем у стандартных топок. Соответственно, туда уезжает рамка, и получается, что обзор почти безрамочный. Ну, есть только видно немного сверху.